Я вернулся, был в Авдеевке, был в районе аэропорта, это Водяное. И ну, ситуация довольно тяжелая, хотя наши ребята молодцы, они держатся, они воюют. Вчера отвоевали часть территории аэропорта, потому что там были тела наших воинов, которые не могли забрать. И для того, чтобы вот забрать эти тела, тела, был проведен бой удачный. Чи можно говорить, еще повернули Мы... позиции? Нет. Мы, если брать, допустим, территорию аэропорта, то там наших процентов 80-85. Остальное все уже контролируется, простреливается. Mm -hmm. Другой стороной, ну, и вы знаете, что аэропорт наш никогда полностью не был. Была одна часть крыла нового терминала наша, метеовышка. Вот вчера, чтобы вывести 7 двухсотых, Кусок отвоевали. Но ситуация тяжелая, потому что я был и в Дебальцево, и в Авдеевке постоянно по нам идет, работает град, работает артиллерия, минометы, танки постоянно пытаются противника пробиться.